Я хотел бы обратить внимание всех на принципиальную особенность коклюша как болезни. Почему он имеет такие специфические проявления, которые делают его совершенно уникальным среди всех детских болезней. Мы много раз с вами обсуждали тему, как работают дыхательные пути. И мы говорили о том, что в бронхах и в верхних дыхательных путях на слизистой оболочке есть особые выросты, называются реснички. Эти реснички колеблются, и эти реснички двигают слизь, мокроту, которая обеспечивает защиту дыхательных путей. Так вот, особенность коклюшной палочки состоит в том, что она размножается именно вот в этих ресничках. Вот там ее излюбленное место. И размножаясь в этих ресничках, она постоянно дает импульсы к кашлевому центру в мозгах. То есть получается причина вот там в ресничках, но болезнь, это коклюш, это скорее болезнь нервной системы, ибо реагирует на размножение палочки именно центр кашля в мозгах. И потом мы можем уже и палочку эту убить антибиотиками. Но реакция центра кашля, она настолько выражена, что даже убив палочку, кашель никуда не девается. Вот в этом сложности коклюша. И каким бы ни был врач на самом деле, самым выдающимся, самым способным, он не может вылечить ребенка от коклюша раньше, чем за 2-3 месяца. И был такой великий русский писатель Вересаев, который когда-то в 1901 году написал замечательную книжку под названием «Записки врача». И он там написал такую потрясающую фразу, что если вас когда-нибудь позовут в дом к ребенку, заболевшему коклюшом, то можете не сомневаться, больше в этот дом вас не пригласят никогда. Потому что вы хоть бейтесь головой об стенку, он все равно будет болеть 3 месяца. Вот такая болезнь. Недаром существует даже такой термин, синоним слова коклюш – 100-дневный кашель. Дорогие друзья, спасибо, что вы с нами, и будьте всегда в курсе последних наших новостей. Подписывайтесь на наш канал в YouTube.